Приветствую всех на канале. Сегодня у нас 15 января. Забрался я на Ейскую косу. Вчера был ветер в ночь на сегодня. Ну и сегодня ветер такой хороший, до 20 метров был. Здесь вот, если посмотреть, нагнало льда. Такие небольшие снежные торосы. Чайки, нырки, стайки плавают. Ну и сейчас прогуляемся. Что здесь интересного? Чайка погибла. Кто-то ее расклевал уже. Воды прибавилось. Ну и передавали, что будет повышение уровня воды в лимане. Сейчас посмотрим. Вот так вот вода поднялась. Даже вот этот, как его, дот, да. Обычно он находится полностью на суше. Сейчас находится в воде. Там, говорят, вода аж в кафе заливалась. Мы сейчас пройдем, посмотрим. Здесь вот видно плиты, там только макушки их остались торчать. Здесь вот видно вода, вот это кафе, как его, Елена. Вода доходила вот прям до сюда, вот где я иду. Да, вот до сюда была, грубо говоря, 5 метров до кафе. Вот это все было в воде. Песка сюда намыло. Вон те плиты, где обычно рыбаки сидят, и я сидел. А вон только макушки выглядывают. Здесь даже вот эти кучи песка посмывало немного. Здесь площадку эту подмыло. О, плиты даже в воде. Даже как коса немного изменилась. Здесь камни все позамывало. Ну, здесь вода-то стояла. Помните, тогда я лед показывал, какой был. Ну и вода была вот в этом кафе. Вон полы видно мокрые. О, это сюда все намыло песок. Да, подняла здесь уровень песка. Все вот эти плиты позатопило. Да, так немного изменилось. Но это кафе, когда это горело, или что, это навес какой-то. Здесь такой бережок намыло. Сюда, видать, вода заходила аж. О. Здесь обычно такой бордюрчик был песчаный. Сейчас его слезало. О, здесь наоборот. Этот такой выступ намыло, как высоко. О, здесь какая высота получилась. Здесь вода стояла. О, да, здесь видно. О, какую гору намыло-то. Высота сейчас 1,5 метра. Течение сильное. Видно, идет. Вода как шустро улетает. Хотя оттуда ее ветер гонит. Западный. А воды много, она выливается обратно. Опять такое противостояние. Здесь было все подтоплено. Такие барханчики намыло с ракушки. Пройдемся здесь. Здесь, видать, вода стояла. Даже вот там дальше видно, вода еще и осталась. Грачи, вороны ищут чем поживиться.
Да, волны подняли всю муть. Вон даже поплавок от лодки, от якоря. Видно, что такое течение идет сильное. А вот там видно аж границу такую, где волны и гладь. Ветер западный. Сюда воды налило. Да, аж здесь подзатопило чуть-чуть. Льда нету, такая как снеговая шуга стоит. Ну вот здесь все перемывало. Вода поднялась и сюда заходила. Да, на лимане так относительно тихо. Хорошо. А в заливе волна. Ну, западный ветер. Так, ну сейчас прогуляюсь еще там, где вот эти, как их называть, ледяные или снеговые торосы на мыло. Покажу. Да, льда нету, морозов нету. Там через недельку, через две по прогнозам стоят небольшие. Но уже зимней рыбалки не будет. Видно, нырки везде плавают. Вон здесь видно, подхожу, где граница такая. Здесь в лимане вода спокойное, море стоит. Оттуда волны гонят. Да, вот здесь течение видно сильное. Песка хорошо намыло ракушки. Вон здесь как вода аж бурлит. Вода выливается обратно. Даже волнами вымыло вот такого обитателя. Это кто у нас? Бычок. Отпустим его, пусть живет. А вот здесь такое снежно-ледяное поле, которое так интересно на ветру волнуется. На другую камеру я снял. Так, понамывало здесь снега. Перемешку со льдом, наверное, пригнало. Здесь вот тоже такие снежно-ледяные
Эти как их горы получились. Идешь аж по колено, проваливаешься. Не пройдешь. Вода такая шоколадного цвета сейчас в море. Волны. Заехал я еще на Таганрогский залив в район Каменки. Тоже вот здесь таких ледяных снежных торосов понагоняло. Ой, и утки 4 полетело. Здесь вода такая чистая. Все, на этом вот такая у нас получилась сегодня прогулка. Всем удачи, пока. Ты заходи, если что.